Предмет обнаружил обходчик ПЧ-6, дистанции пути самаровка московск который обнаружил в ящике для хранения шпал подозрительный пакет, который он сказал, что я подходить к нему не буду, и сообщил об этом дежурную часть управления. Там было найдено 400 грамм тротила и два детонатора к ним. То есть, и плюс еще они находились в двух килограммах самодельного взрывного устройства. Дело в том, что должно было оно сработать, как говорят специалисты, оно могло сработать в летний период времени с двух до трех минут, а в такой период, как сейчас времени, с четырех до пяти минут. А как в плане? Что... Ну, с момента закладки. Дело в том, что данное устройство могло повредить линию пути железнодорожной в пределах одного метра, чтобы произвело бы для крушения поездов, схода вагонов и все остальное. Сейчас проверяют, да, действительно, были даны показания от железнодорожников, работников железнодорожной станции о том, что были замечены подозрительные лица в камуфлированной форме. Данные лица сейчас проверяются на причастных к совершению данного преступления. В настоящее время решается вопрос о регистрации в едином реестре криминального производства по статье ⁇ Тира ⁇